Эти байкеры способны поднять настроение любому. Как номер 3. Сегодня шлем с ушками сделал их день. Ты можешь ждать, смотря на то, как плачет кто-то другой, или стать тем, кто вместе с ним смеется. Протянешь руки, думая, что можешь взять не грех. Или номер 2. Когда на соревнованиях встретил своего лучшего друга. Sorry, bro. Are you okay? А номер 1. Существует два типа байкеров в пробке.